Настав той день і той час. Шановні радіослухачі, коли ми розіграємо путівку на двох на концерт Еліса Купера, який відбудеться в Москві 7 жовтня. жовтня. Києві 9 година двадші хвилини. Тут власне і ті танці відбуваються. Ми з кузяним танцюємо твіст. На честь сьогоднішнього переможця в акції надійшли райдер Елісу Куперу. Так, друзі, і от зараз я майже сто п'ятдесят райдерів. Сліня він на камеру то от я зараз встав. Ні, подійно, подійно, давай почнемо ну, з того що да. дуже багато райдерів надійшло, ми відібрали 150 найкращих, тому що вибрати когось одного це нереально. Uh, тому ми зараз ру рука справедливості Сергія Васильовича Кузіна. Щас виберет uh, лісточок. Вони всі роздруковані, вони всі такі в короб коробці маєстру, видно на веб-камеру. вебкамеру. так це все виглядає. Тому що знайти лототрон для них було неможливо, їх багато. Да. І зараз от тепер є трон. Откуди було з ньоготрон? На коробки токи є. Це не найкращий райдер, не найгірший райдер. Це просто людина, яка надіслала нам лист. А, ти зараз витягнеш, і ми отримуємо ім'я переможця, які зі своїм колегою або коліжанкою, або дружиною поїдуть на концерт. в Москву стаю.

Открывай, сідай, зверху я имя. От Радио Рокс. Тому ранок Радио Рокс. Так. Тема акция Скупер. А, имя. Вы... Ага, имя есть, да. Да, ага. делай. Дмитрий Кондрашов, Город Киев. Добрый Д день. Я номер телефона. Да, набирай. Давай, давай, давай. Набираю. Я, я, пока... ага. я хотел сразу письмо прочитать. Сейчас. Вот, мы, мы попробуем сейчас э, сделать невозможное дозвониться э, вот, Дмитрию Кондрашову и поздравить его с победой прямо вместе с вами. Прямо вот сейчас э, в прямом эфире. И э, пока Соня набирает, я, э, может, пока прочитаю сам Райдер? Добрый день. Настоящий шок-рокер для комфортного пребывания в туре, находясь в Москве, в обязательном порядке должен запросить. Двоеточие. Заводов по производству бидонов и краски я просить не буду. Это Поездку в Москву вверх. и так не забуду. Медведи пионер Балайку может попросить любой лошок. Я же хочу проводить людей в шок. Для этого нужен большой мне мешок. В гримерке должен стоять портвейшок. Раз в час за окном пусть поет петушок. Москва москвичкой должна быть с рождения и вместо чего говорить шок всем без исключения. Диван, чтобы с кожи был как мой ремешок. Под ним, чтобы стоял 999-й пробы горшок. Из Москвы увезите весь белый порошок, чтобы в ночных клубах царих, царил тихий ужас и шок. Еще бы прошел приток шок. О, лада, Гармон счастья всем всегда надо. Подходит к концу мой райдерский шок. Вы спросите, зачем бы уже был нужен мешок? На сцену в нем пронесу я мечту. С детства письма. Пишу ей и чту. В общем, прямо скажу не то. Я хочу, чтобы со мной спела Алиса Селезнева. Тезка моя, говорит Дмитрий Кондрашов. Действительно, я когда Такие читаю вкусные, имя Алисы Селезнева, сразу понимаю. Дима, вот теперь выходим в эфир. Дима, доброе утро. Спасибо, что вы положили наконец-то трубку. Вы слышали нас в эфире, как мы кричали? Да, конечно, конечно. А, а кто да, кричит рядом с вами? Это где? вы издевались. Это вы кто? Элис Купер полузадушенный. Кто уже все? Кто с вами там. Ну, у меня настоящий шок, я могу только сказать. По Мы вас поздравляем с победой! Ну, это фортуна. Вам улыбнулась по большому счету фортуна. У меня есть вопрос: уже времени мало остается. Первое. Кто вас там скрипит полузадушенным шок-рокерским голосом? Это моя коллега Екатерина. 9 часов 32 минуты? Вы уже на работе? Ну да, естественно. Я уже 32 минуты на работе. Чем занимаетесь? Я инженер-программист. Отлично, да. А коллега Екатерина, почему она полузадушенным голосом свистит? Ну, у нее, видимо, тоже шок. А вы ее берете с собой в Москву? Посмотрим на ее поведение. О, теперь мы будем шантажировать, конечно. Отлично. Катя, соглашайтесь на все. У Димы в электронной почте подпись «Димонище», поэтому... Дорога, дорога будет прекрасной с демонищем. Димонищ, с демон, я бы даже сказал. Дмитрий. Демон, демон, демон. Демон. Дима, все, мы вас поздравляем. Желаем вам отлично э, оттанцевать, отшокиться. А вот да, обязательно ждем от вас отчета по посещению этого концерта, как он прошел, э, что из вашего райдера Элис Купер смог выполнить, где не удалось. В общем, все воспоминания в архив и нам в Камтугезу по возвращению. Договорились? Большое. Поздравляю вас. Хорошего спасибо, дня. Спасибо. Катя, не подкачай. На тебя вся надежда.